Скажи 300. Ой, я знаю этот старый прикол про тракториста. Ну, просто скажи 300. Нет. Ну, скажи 290. 290. Вон, тракторист приехал, рукой машет тебе. Ну, 150 скажи. 150. Парень в ПТУ поступил на тракторист. 2 скажи. 2. У маленького мальчика спросили, кем он хочет стать. Он говорит, трактористом. Скажешь 300? Нет. 200 скажи. 200. Тракторист разочаровался в женщинах. 300 скажи. Нет. 297 скажи. 297. Тракторист, он фуфайку расстелил,